Всем привет! И сегодня в этом видео мы будем застав... создавать пони. Да, опять мы будем создавать пони. Ладно, но в том видео, как вы видели, ну как вам сказать? Ну те видео, которые там были с пони, то там, короче, были вот эти. Ну, обычные такие пони, типа, ну как вам сказать? Ну, вы помните, какие там пони были. Но в этом видео у нас будет круче. Я знаю, кто-то, может, из Индии это смотрит. Ну, ладно, это я уже слишком переборщила. Да, это уже слишком переборщила. Ну, может, кто-то из России, может, кто-то из Украины. Но сегодня я буду делать пони с Украиной. Ну, да, давайте начнем. Вот наша новая вкладка такая наша новая класс. Давайте вот так сделаем. И мы начинаем делать Украину Клей у меня будет, конечно же, голубой. Как же без голубого? Вот такого цвета. Согласитесь. Такая же, как и я. Ладно, возьмем сюда желтенький. Нет, мы возьмем светло-желтый. И будем делать так. Вот так. Такой рок, вот такие. У нее будут синие глаза. Вот. Хотя нет я сделаю их не синими. Я сделаю их фиолетовыми. Фи... Фи... Нет. Фиолетовый мне тоже не сгодится. М -м давайте я чули ли сделаю? О, как идти Ой, вот как идти Вот такая у нас поняшка выходит и как я только что подумала да ну не подумала, как вам сказать ну так, решила, чтобы в этом видео я лучше буду как по-украински потому что мы все же делаем Украину вы понимаете ладно, давайте дальше ой, теперь мы будем выбирать зачистку Заческа за у нас будет я сама не знаю, какая Тут всі дуже гарні. Може така? Ні, не підійде мені. Ну, я так думаю. Так, а може, не така? А може, ось така? Чи? Ой, це не зачіска навіть. Ну, це зачіска, але хлопчача. А можна вибрати краще ось цю, зараз я вам покажу. Ну цю. ні, мені здається, що ця не підходить. Я чи чистю. Зараз почекайте трохи. Ось цю. Я виберу, напевно, ось цю. я не знаю. Я виберу ось цю краще. Сама не знаю чому. Мені... Я так вважаю, що мені кажеться, що ця зачіска підходить дуже в Україні. Да. Они хвостик у нас будет не такой. У нас будет вот такой заплетений хвостик. Так, а теперь зачіска. Ой, вибачаюсь. Это впало в меня. Так, зач А у нас будет желтый. Так, желтый. И І... вот такой. Ой. Я вважаю, что у нас... Гарно виходить, але я цей колір поміняю на ось такий. Ось так. Так, набагато краще. В камері це видно як трошки темніше. Е, в це не таке ж і темне, воно світліше. Да. Аксесуар. Ми підходимо до аксесуарів. Так, квітка. У нас буде квітка. Так, зараз побачите яка. Кліне ж у нас незалежна. Це буде МАК. Ось. Такий МАК. Гарний. Потім ми зробимо ось такі буси, теж червоні. Надіюсь, вам подобається. Ні. Ці не підходять і зробимо таке. Ой. Ось така у нас виходить. І так, да, саме головне я забула. Це крилля. Зараз. Ось так. Я вважаю, що так дуже гарно. Ось. Надеюсь, вам сподобалось это видео. Я не, я не буду бояться это еще раз так сказать. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И пишите комментарии. Всем пока!